Привет. В общем-то, столкнулся с такой проблемой. Машинка не сливает воду из-за поломки. И в этом видео я хочу вам показать способ, как слить воду из стиралки. Вода может сливаться вся через фильтр. Также можно открытием люка загрузочного слить воду из машинки. В общем-то, когда откроется дверца, можно подставить сюда ведерко. Открыв дверь, вода стечет в ведро. Естественно, не вся, где-то она прольется, можно простелить там какие-нибудь тряпки. Далее можно ее изнутри вычерпать и уже остатки сливать сюда. Такой способ не особо удобен. Есть еще один способ. Машинка отодвигается от стенки, наклоняется под углом, там где-то градусов, пусть будет 45. Открывается дверца, вода не выливается, потому что машинка наклонена. Вытаскивается стирка вся оттуда. И, соответственно, крышка фильтра будет находиться у вас над полом. Можно подставить какую-нибудь типа кастрюльки, мелкого ведра. И, в общем, таким образом слить воду. Есть еще один способ, который, правда, говорят, я не сталкивался сам, не всегда работает. Вот шланг сливной. Он идет, как всем известно, вот так вот по стиралке. Почему он так идет? Для того, чтобы вода самовольно не сбегала, а ее сливала только лишь помпа. То есть, если шланг опустить, вода сбежит. И можно вот шланг опустить на пол, и вода со шланга сбежит до того уровня, покуда он будет находиться относительно уровня воды в машинке. То есть, быть может, не под ноль можно слить, но большую часть таким удобным способом можно слить. То, о чем я говорил, не всегда можно слить. Сам я не видел, только лишь слышал. Говорят, может быть установлено защитное колено в самой стиралке. То есть там, где идет слив воды, перед тем, как выходит в шланг вода, она проходит это защитное колено, которое защищает так само, как поднятие шланги от самовольного слива воды. И в таком случае дела, не будет. Это, наверное, я так понял, быть может, в очень редких машинках такое стоит. Всегда должно получаться сливать через шланг. Что мы сейчас и будем делать. Я сейчас это покажу. Да, в общем, отодвинув эту машинку, все-таки на ней установлено такое вот, наверное, типа защитного колена, можно сказать. Обычно шланг сливной должен идти внизу, но он идет вот здесь вот примерно. Получается, пусть это будет где-то на глаз примерная середина машинки. И то есть таким вот способом, к сожалению, не получится с этой машинки слить воду. Обычно, если он внизу идет шланг, то вода сливается без проблем таким вот способом. Но здесь, в общем-то, с таким способом вышел обломочек. В общем, машинка в наклоне, открывается дверца, вода не сбегает, можно доставать стирку и, подставив, наверное, на таком уровне кастрюльку, скорее всего, можно начинать сливать воду. Вот, в общем, кастрюлька, откручивается фильтр, вода бежит в кастрюльку. И то есть таким образом мы не заливаем пол. И можете открыть фильтр и посмотреть, что у вас, собственно, быть может, попало что-то в помпу, или же нужно обращаться к мастеру за ремонтом. Или может так. Или может быть, вы сами сможете справиться с ремонтом. Да, также это видео для тех, у кого нету вот такой вот штучки или некоторых, наверное, стиралках. Вот, я думаю,
видно, вот такая вот есть хреновина. Это шланг с затычкой, который, когда вот так вот стоит на своем месте, он с той стороны передавлен вот таким вот образом, то, собственно, можно через этот шланг также сливать воду, если он у вас есть, опять-таки. Не везде, не на всех стиралках он установлен. Вот открывается затычка, и вода сбегает. Ну, в принципе, вроде с одной стороны удобно. Струйка тоненькая, особо не разливается, но по высоте немножко, когда стиралка стоит на своем месте, как положено, немножко, конечно, неудобно. Можно либо посредством какой-то трубочки добавлять шлангочку, и также само, быть может, сливать в кастрюлю. Но для того, чтобы добраться до помпы, если это ремонт, все равно нужно машинку наклонять, переворачивать. Ну а если только для чистки, то в принципе можно как бы и не наклоняя машинку слить воду, если у вас есть вот такой вот шланг. После этого его вот так вот засовываем на место, и все. В принципе, вроде бы как довольно-таки удобная штука. Еще одна есть для слива воды. Ну, так вот, это все дело происходит быстрее. Надеюсь, это видео было для вас полезным. Ну, и думаю, на этом, наверное, можно уже и прощаться.